О представленном разнообразии достижений региона в разных сферах вице-премьеру Александру Новаку рассказал глава региона Махмуд Али Калиматов, который возглавляет нашу делегацию на инвестиционном форуме, поделился проектами, которые реализуются в регионе в сфере туризма. Вот эту часть уже сделана, вот здесь стоит. Вот это вот коттеджи здесь. Сейчас мы вот это вот запланировали, и дальше дорожка, она у нас туда идет. Ну где-то до 5 миллиардов инвестор вкладывает. Это у нас, вы знаете, Баланкоев, да. И мы ждем сейчас, вот у нас где-то общее, где-то 15 миллиардов эта ситуация. Но у нас что? У нас, нам не надо туда тащить ни электричество, нам как бы вот объекты у нас определены, нам нужно вот эта инфраструктура. Там есть одна трасса, там надо, соответственно, концепцию. В первый день работы Кавказского инвестиционного форума Ингушетия заключила и первые соглашения. Так, на площадке состоялась рабочая встреча главы Ингушетии и генерального директора «Газпром Межрегионгаз» Сергея Густова. Стороны обсудили ряд вопросов, в том числе платежную дисциплину, тарифные и имущественные вопросы, газификацию республики, меры соцподдержки в рамках догазификации. Так, программа развития газоснабжения и газификации республики на 2021-2025 годы предполагает реконструкцию газораспределительной станции Джейрах, строительство межпоселкового газопровода в Джейрахском районе, который позволит газифицировать детский оздоровительный лагерь Эрзи и перспективные объекты туристического кластера. Мы вот готовы принимать детей, вот у нас Министерство труда относится, поэтому мы через них. Хотим его... В соответствии с вашим обращением в адрес Алексея Борисовича Эмилева, этот проект был включен в программу, мы им занимаемся, есть некие трудности по налогу на имущество на газораспределительные сети, которые строятся. Вы, сейчас ему надо где-то найти деньги, заплатить газораспределительной организации. Отопление и тепло, Эрзи. Проблема в дороге еще есть, потому что мы же пытались сделать уже. Также будет построен газопровод-связка между газораспределительными станциями Назрань-2 и Кантышево и реконструирована сама станция Кантышево. Газифицированных населенных пунктов республики продолжается догазификация. От жителей Ингушетии принято около 1000 заявок. Большинство из договоров уже исполнены. Кроме того, Ингушетия разработала схемы по 46 газифицированным населенным пунктам и оказалась в числе лидеров в целом по стране. Еще одно соглашение о сотрудничестве на площадке форума подписано с РЖД по разработке технико-экономического обоснования на восстановление участка Назрань-Грозный с учетом восстановления железнодорожной линии Слепцовская-Грозный и реконструкция участка Назрань-Слепцовская. Соглашение подписали начальник Северокавказской железной дороги Сергей Задорин, председатель правительства Чеченской республики Магомед Даудов и председатель правительства Ингушетии Владимир Сластенин. Финансирование работ по разработке ТЭО будет осуществляться сторонами на паритетной основе на условиях долевого участия. Подписывается соглашение о сотрудничестве при выполнении технико-экономического обоснования инвестиционного проекта «Организация пассажирского и грузового сообщения на участке железной дороги Назрань-Грозный» с учетом восстановления железнодорожной линии Слепцовская-Грозный и реконструкции участка Назрань-Слепцовская. Соглашение подписывается между правительством Чеченской Республики, правительством Республики Ингушетия и открытым акционерным обществом «Российские железные дороги». Поздравляем участников с подписанием соглашения. Благодарим всех за участие и внимание. В этом году республика на Кавказском инвестфоруме заявила рекордное количество участников – более 100 человек. Ингушетия представляет там ряд важных проектов. Форум продлится до 17 июля. Впервые на площадке определят обладателя первой инвестиционной премии «Вершина». А главной темой станет «Большой Кавказ от моря до моря». В мероприятии участвуют не менее 4000 участников из регионов России и 50 стран. Хадза Добриева, Новости 24.